Приветствую вас, ласточки! С вами снова Алла Касаткина, проект «Ладная я», ссылка вот. А сегодня мы будем говорить о таком важном нюансе в отношениях. Он периодически возникает, и очень часто женщины поступают в этой ситуации совершенно против своих интересов. Что за ситуация? Это когда вы встречаетесь с мужчиной, он вам нравится, вы, в принципе, не против, а он вам говорит: ты знаешь, я еще не определился, люблю я тебя, не люблю, хочу я с тобой быть, или хочу ли я, готов ли я к тому формату отношений, который тебе хочется иметь. Я еще не знаю, мне надо подумать. И женщины принимают решение, мужик думает: я тут рядом постою, я тут еще поугождаю, я тут еще что-нибудь поделаю, авось он оценит и меня, и то, что я для него готова сделать, а потом он примет решение. Но чаще всего, вы знаете, чем это заканчивается? Да, это заканчивается тем, что мужик говорит: не созрел я, пойду, и уходит, и через какое-то время у него уже есть другая, и он уже там женится, там любовь-морковь, а вы остаетесь при своих интересах. Во-первых, я сейчас объясню, почему вы в это вляпываетесь, а во-вторых, я объясню, что с этим делать. Меня зовут Алла Касаткина. Если вдруг мы не знакомы, мой проект «Ладная я». Ссылка вот, напоминаю, подарок для вас есть в описании видео. Кнопка красная под видео, жмем, подписываемся. Лайки и комментарии очень любит YouTube. Это благодарность ваша за то, что мы с вами встречаемся здесь, на этой площадке. Что же делать женщине, если мужчина не определился со своими чувствами? Вот так бывает. Вроде как первые 2 свидания прошли, 3, может быть, и пару месяцев у вас там что-то там между собой происходит непонятное. И вроде как вы уже так, вы уже туда втянулись, вы уже себе нафантазировали. И уже он должен как-то принять какое-то решение, вы его так красиво подвигаете к этому решению. А он говорит: ты знаешь, я не могу понять. Я еще не определился, насколько я готов там двигаться дальше, брать на себя больше ответственности, давать тебе определенный статус в своей жизни. Не знаю. Вот и получается, он не знает, а вы стоите на одной ножке и пытаетесь балансировать, и не знаете, вам вперед, назад, направо, налево. И все зависит от его решения. И чем старше вы, тем неприятнее эта ситуация. Давайте разберемся, про что она. А она про то, в первую очередь, что вы уже залипли. Вы залипли, вы привязались, а он себя чувствует свободным. Он за пределами ваших отношений. Чувств его там нет, а ваши уже есть. А поскольку ваши чувства там уже есть, вы уже как-то где-то приросли к этому человеку, вы считаете, что у вас есть отношения, вы считаете его своим мужчиной, и включаются законы психологии. Нам страшно потерять то, что мы имеем. Страх потерять в 3 раза больше желания что-либо приобрести, чего у нас сейчас нет. И именно поэтому мы держимся. Пытаемся угождать, пытаемся прогибаться, пытаемся делать еще что-нибудь, чтобы понравиться больше, пытаемся налаживать мосты, строить отношения, которых нет. А что вместо этого надо сделать? Воспользоваться законами психологии. Страх потерять в 3 раза больше, чем желание иметь непонятно что. То есть, если вы скажете: милый, не определился, что же я могу сделать? Не буду я тебя насиловать. Пойду-ка я, а ты пока подумаешь. Определяйся. И тогда уже страх потерять, если он действительно к вам хоть как-то привязан эмоционально, этот мужчина, уже начинает работать у него. И он тогда либо определится, он может отсутствовать неделю, может отсутствовать месяц, а потом прийти и сказать: я определился, вот хочу тебе предложить то-то, то-то и то-то. И тогда вы с ним вступаете в переговоры, устраивает ли вас тот формат отношений или те предложения, с которыми он пришел. Но в этот момент вы себя считаете абсолютно свободной. И получается, что когда вы даете ему подумать, то этот страх одолевает не вас, а страх потерять одолевает его. Пусть он разбирается с этим. А если он не пришел, перекреститесь
и скажите спасибо. Почему? Потому что вот эта неопределенность и стояние на одной ноге, попытка угодить, заслужить непонятно чего, она длилась бы до бесконечности, пока не лопнуло бы ваше терпение. А представьте, сколько хороших шансов вокруг себя вы бы потеряли, если бы вы остались в этом сиропе торчать и болтаться, непонятно в каком состоянии. Поэтому, если мужчина говорит вам, вот вы пообщались там какой-то месяц, я не знаю, пару недель, и вы понимаете, что вам надо определиться, задаете вопрос, как, двигаемся дальше или расстаемся? Я еще не определился. Окей, определяйся, я пошла. Будьте смелее, помните о своих интересах, и счастья в вашей жизни будет больше. Пока-пока, мои ласточки, а мы с вами встретимся в следующих видео. Пока!